Ведь всех вас и тех кто меня сейчас видит с благовещением. Это великий праздник, праздник, который дает нам надежду на то, что все изменится к лучшему, что все будет спокойно и все будет так, как хотят того люди. Я сегодня приехала после Донецка в Луганск для того, чтобы самостоятельно разобраться во всем, что происходит в тех городах восточных городах, где, к сожалению, террористы захватили здания административные, в том числе областные управления службы безопасности Украины. После Донецка я сразу приехала в Луганск и могу сказать первое, что что во всех городах, где сейчас захватывают здания, все идет по единому сценарию. Абсолютно Одинаково все происходит. Специальные группы людей, которые приезжают из соседней России, которые представляют спецслужбы Российской Федерации, организовывают людей местных, которые либо за деньги, либо под другим влиянием объединяются, создают группы приблизительно в 200-250 человек. Это так называемые штурмовые группы, которые захватывают административные здания. Как правило, это сопровождается тем, что возле захваченных зданий до тысячи человек собираются на митинги, которые, как правило, не поддерживаются местным населением. То, что я видела и в Донецке, и в Луганске, то возле этих захваченных административных зданий идет спокойная жизнь горожан. Они занимаются своими делами, они забирают из школы своих детей. Все абсолютно оторвано от этих террористических групп, они живут своей отдельной жизнью, понимаете? И все, что связано с терроризмом, с захватом этих зданий, это некое искусственное обстоятельства которое привнесено извне в мирный спокойный город это а, те впечатления которые я получила в том числе и в луганске я была возле захваченного здания областного управления службы безопасности украины я видела там людей которые очень резко внешне отличаются от мирных горожан это люди специфически одеты, они разбиты на десятки, у них есть руководители десяток. То есть, по сути, это организованная структура, которая ничего общего не имеет с дончанами и луганчанами. Ничего общего. Это говорит о том, что этот спецпроект исполняется в соседней Российской Федерации. И исполняется для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в Украине, для того, чтобы сорвать, попытаться сорвать президентские выборы, которые будут 25 мая, попытаться сделать все, чтобы Украина не могла перейти к нормальной, спокойной, мирной жизни. Следующее, что я хотела бы вам сообщить что я встречалась с руководством Луганской области, точно так же, как перед этим встречалась с руководством Донецкой области. Я очень внимательно изучила ситуацию и могу сказать, что сегодня наши силовые структуры, в том числе пограничные войска, внутренние войска, они готовы дать отпор террористам, и они готовы сегодня защитить границы нашей страны. Мужество, спокойствие, четкое понимание стратегии и тактики ⁇ это то, что я услышала как от руководителей Донецкой области, так и от руководителей Луганской области. Это важно. Это говорит о том, что вот такие небольшие террористические группы не смогут добиться результата, не смогут разбалансировать ситуацию в городах и не смогут привлечь местное население на свою сторону. Нужно просто время и спокойные мирные действия, но профессиональные и сильные, для того, чтобы прекратить этот э, локальный террор, который организован сегодня извне. Я также хотела бы сегодня передать жителям Донбасса, что Донбасс был и всегда останется промышленной основой Украины. Был и останется опорой Украины в нашей национальной экономике. Это наше стальное сердце, это наше промышленное сердце. И наша задача сегодня сделать все чтобы нас, как единый народ, не смогли разъединить, разорвать, поссорить, сделать так, чтобы мы начали противостоять друг другу. Мы должны сейчас сделать все для того, чтобы очень крепко обнять друг друга, как единая семья. Именно для этого я в том числе и приехала. Я хочу сказать сейчас всем жителям Донбасса, что мы Киеве будем делать все шаги вам навстречу, для того, чтобы вы почувствовали самостоятельность региона, для того, чтобы вы почувствовали, что с уважением к вам относится вся страна. Для этого мы не позволим отменить закон о региональных языках, который был принят несколько лет назад, который попытались отменить, но на отмену было наложено вето. На сегодняшний день продолжает действовать закон о региональных языках который дает право донбассу говорить на своем языке на том на котором решат сами люди второе в ближайшие дни верховную раду наша фракция внесет бюджетный кодекс который имеет своей целью дать финансовую самостоятельность всем регионам включая и все регионы донбасса это значит, что бюджет, если будет принят этот кодекс, больше не будет формироваться сверху. Не будет больше такой ситуации, когда забираются все деньги с местных бюджетов и потом выделяются небольшими порциями на место в регионы. Мы все поменяем. Мы сделаем так, что все деньги, которые зарабатывают регионы, будут оставаться в регионах. И только небольшая часть будет подниматься наверх в центральный бюджет для содержания центрального аппарата. Это принципиально другая ситуация. Она даст возможность усилить финансовые регионы. Она даст возможность строить свою политику, свою экономику, развивать свою инфраструктуру за счет своих средств. И еще один шаг, который мы планируем сделать. Мы планируем больше не назначать исполнительную власть из центра, из Киева, а дать возможность, изменив Конституцию, формировать исполнительную власть непосредственно местными советами. Это три очень важных составляющих, которые дадут почувствовать всем регионам, включая Донбасс, свою полную самостоятельность, независимость от центра и вести свою жизнь так как посчитают нужным жители каждого региона. Я хочу, чтобы мы сегодня просто почувствовали себя одной семьей, чтобы никто никогда не мог нас делить по вопросам языка, по вопросам федерализации. Я хочу просто еще раз сказать, что федерализация в той редакции, которую нам сейчас предлагают, это десятки автономных республик Крым, которые пытаются создать. это практически путь к расколу страны на отдельные мелкие куски. Этого допустить нельзя. но вместо федерализации полная финансовая самостоятельность регионов, право иметь свой региональный язык и право формировать свою исполнительную власть по сути дадут ту свободу, о которой давно говорят все регионы Украины, в том числе и восточные. Я верю в то, что мы сможем найти полное взаимопонимание. И это значит, что никто не сможет через внешнюю агрессию разрушать территорию нашей единой страны. Я поговорила сегодня и с дончанами, и с луганчанами, с простыми людьми на улицах, Никто из них не хочет войны. Никто из них не хочет своих детей, своих сыновей отправлять на фронт. Никто не хочет получать цинковые гробы, и никто не хочет видеть уродливое лицо войны в своем доме. А это значит, мы должны остановить сепаратистов. Это значит, мы должны не допустить даже минимальной войны. И мы с вами это сделаем. Я вижу сегодня, что боеспособность нашей армии а, неделя в неделе становится все более и более существенной. Я вижу, что сегодня дух нашей армии, внутренних войск, пограничных войск, а, становится настолько сильным, что наши пограничные внутренние войска, вооруженные силы готовы защищать нашу страну достойно и качественно. Я вижу, что сегодня все украинцы объединены идеей не допустить раскол страны и не допустить войну. Вот это и есть залог нашей успешной жизни. Я знаю, что сегодня очень тяжела экономическая ситуация, очень тяжелая социальная ситуация. Но мы должны понять, что мы получили страну без бюджета, без золотовалютного резерва и практически разрушенную и обескровленную. Нам нужно несколько лет чтобы поставить страну на ноги. Нам нужно несколько лет, чтобы вы почувствовали, что страна э, становится экономически сильной, что страна становится свободной, и вы вместе с ней экономически сильными и свободными. Но это время нам придется нелегко. Нам придется переживать его очень сложно. И я прошу всех отнестись к этому с пониманием. Мы практически начинаем строить нашу страну с нуля. А вернее, даже с минуса И все заинтересованы в том, чтобы страна выжила и стала сильной. Пожалуйста. Линия Патайнка, Пятый канал, Лилия Владимировна, скажу, вы сегодня оценили. Понятно, что нужно людям объединяться, бороться против сепараты нынешней власти, которая сейчас господин Турчинов, господин Яцинин, могут карьеру. Я об этом только что очень точно сказала. Первое: нам нужно оставить закон о региональных языках в покое. Он должен действовать и должен давать людям на востоке и юге нашей страны уверенность, что они могут говорить на своем языке. Второе. Мы должны немедленно принимать бюджетный кодекс, который даст финансовую самостоятельность регионам, даст возможность формировать бюджет снизу вверх, а не так, как это происходит сейчас. И мы должны передать местным советам исполнительную власть которая больше не будет назначаться из Киева, которая будет формироваться самой громадой. Но это будет уже после Я считаю, что это нужно делать неотложно, просто неотложно, потому что мы должны вызвать доверие друг у друга, мы должны дать понять восточным и южным регионам, что они в своей собственной стране могут влиять, и формировать, влиять на свою жизнь и формировать свою собственную жизнь. Кроме этого, мы просто обязаны сделать все для того, чтобы заработала промышленность, чтобы заработали нормально шахты и чтобы начал развиваться малый и средний бизнес. Для этого мы делаем сейчас целый пакет законов, которые просто освобождают бизнес от тех оков, которые он имел, от коррупционных оков. Кроме этого, уже во вторник принимаются десятки законопроектов, в первом, во втором чтении, в порядок дня принимаются, это те законопроекты, которые позволяют нам убирать из страны коррупцию, минимизировать ее. Я думаю, что очень много будет делаться для того, чтобы люди почувствовали уверенность в своих всех планах. Прошу Что случайно, Почему так никто из центральной власти за эти два месяца так... Ну, очевидно, это неправильно. И сегодня центральная власть должна очень много времени уделять общению с восточными регионами. Я думаю, что приезд сегодня высокопоставленных людей из Киева говорит о том, что эту политику пересмотрели, и сейчас она изменится. Я уверена в том, что наша страна за последние 20 лет к войне не готовилась не готовилась к захвату зданий, не готовилась к терроризму, к агрессии, не готовилась к атаке братского народа и не понимала очень долгое время, что такое вообще может случиться. И сегодня все учатся противостоять этой беспрецедентной агрессии. Опыта нет. Если вы знаете армией все годы практически, пока был Янукович при власти, Управляли люди, которые в том числе были гражданами России, которые сворачивали и уничтожали армию. Вы знаете, что службой безопасности Украины также управляли люди, которые представляли интересы России, а не Украины. При Януковиче все это привело к деградации и развалу структур. Сегодня практически на марше мы одновременно защищаемся и ведем э, полную модернизацию и восстановление как службы безопасности Украины, так и э, нашей армии. Единственное, на что тратила страна деньги последние четыре года э, по решению Януковича, это на усиление Беркута, на усиление тех войск, которые призваны защищать э, авторитарную власть от народа. Там Действительно были очень серьезные денежные и финансовые вложения, и эта структура строилась. Но вы знаете, что после всех событий, которые произошли на Майдане, часть э, именно внутренних войск, часть в том числе и людей, которые служили в Беркуте, просто деморализованы. И они не готовы сейчас защищать свою страну. Поэтому я считаю, что нам нужно очень четко, как можно скорее, определить виновных. Э, которые должны понести ответственность за убийство людей, за избиение людей на Майдане. И эти люди должны быть привлечены к ответственности. Все остальные сотрудники внутренних войск, сотрудники бывшего Беркута, они должны почувствовать, что они возвращены к жизни и они готовы защищать уже сегодня страну от агрессии извне, в том числе на нашей территории. Я категорически против перенесения выборов. Я считаю, что они должны быть проведены 25 мая, что каждый день промедления увеличивает риски для нашей страны. Мы должны как можно скорее получить законного, легитимного президента. Я всеми силами буду стремиться сделать так, чтобы выборы никто не мог перенести.